Я чувствую настоящую жизнь. О, очередь, чувствую свободу, чувствую то, что я могу сидеть спокойно и смотреть в окно. Меня больше не, не крутит вот так, что надо бежать, искать, бежать, искать. То есть такого нет у меня. Смотри сюда, стреляй туда. Вот такого у меня нет. Я живу свободно. И... Есть свобода от гомосексуализма. Есть настоящая свобода. Он полностью свободный человек. Он может сегодня заявлять, понимая, что его смотрят не только тысячи людей. Он понимает, что его смотрят в онлайн и будут смотреть еще миллионы людей потом. И он, он с полной свободой говорит о том, что гомосексуализм подчиняется Иисусу Христу. Гомосексуализм это не